Это рассматривается. Ну и тут же, смотрите, сразу такие карты выпадают. То есть это ну это правда, да. Тут достаточно хорошие карты, да, к этому. И здесь же, смотрите, сразу у Кремля карты кремлевской власти эм, устроить какую-то провокацию, да. Но если это будет устроить провокацию, естественно обвинить Украину, что, ну как всегда, все как всегда. У них сразу ответные, у них мысли сразу mm -hmm. такие. Ми це бачили після зустрічі в Білому домі, як вони почали одразу атакувати Україну. Mm -hmm. Тому так на превеликий жаль. А це зараз ви сказали про те, що розглядають. А давайте можливо подивимось під іншим ракурсом, чи будуть в Україні ці іності? Ну я так розумію, по двом старшим арканам, так да. будуть іностранні війська, європейські іностранні війська в Україні. Да, здесь они. Ну, не со всех стран, да, а с каких-то, да, да, списка шаркан влюбленные, да. опять а да. Також було чимало технічної допомоги обіцяно, а невже ми зараз дочекалися? І на сьогоднішній день вже дійсно і США і Європа готові давати Україні необхідне в потрібній кількості для того, щоб не тільки захищати, а ще й назад повертати власні території. смотря что. Ну, то есть что-то в достаточном количестве, что-то в ограниченном, ну, то есть как всегда. Что-то быстро, что-то с замедлением, да. Ну, здесь правда, это вот как написано, здесь все, что касается Украины, помощи Украины, это будут в основном мощная помощь с Европы, да, или же за деньги Европы с США, то есть, ну, у Трампа бизнес. Ну, все разумело Чи будемо мати суттєві зміни на фронті після того, як все це почне реалізовуватися і надаватися Україні? Ну, смотрите, у нас же фронт большой, да? Ну, большой фронт, это правда уже. Ну, смотря где? Ну, тобто, так, да. ответ да. Смотря где. на яких лініях фронту, так. Да. Ми повернемося до питання, на яких лініях, але пізніше зараз хотіла би ще спитати: тут була така заява в Литві запропонували призначити точну дату вступу України в ЄС. Чи дійсно на сьогоднішній день це питання на порядку денному, і дійсно йде мова про прийняття України до ЄС? Тут мутна історія. Мутна, все мутно. старша арка Луна. Понятно, що какие-то проти, просьбы, ну і вообще тут мутна історія. Зараз, після цієї зустрічі я вже сказала про те, що дійсно ми бачимо, що ворог почав обстрілювати Україну активніше дві ночі поспіль на превеликий жаль жертвами. Зараз хочеться розуміти, якими буде, будуть дії ворога. Чи обстріли наприкінець серпня посиляться суттєво і всі міста в небезпеці, чи це тимчасово? к сожалению да это знаете к сожалению да это вот у них момент такого психологического воздействия негативного на нас то что мы видим сначала полномасштабного э, торжения таким образом это как бы знаете такое послание чтобы мы там все что касается ну э, вот они хотят как они хотят, да, то, что касается временно оккупированных территорий, чтобы Украина пересмотрела свои позиции по этому вопросу. Ну да, здесь со стороны США, кстати, будет на них идти давление, чтобы они как бы ограничили свой порыв, но в планах у них стоит перемещение, передвижение, тут ничего нового, производство, Больницы, административные здания, баллистика, вода около воды. Ну, то есть э, вот то, что дети, подростки, все, что с этим связано. Дроны, ракеты, да, к сожалению, да. Сбор информации, перемещение, передвижение, то, о чем мы раньше говорили, это остается в силе, к сожалению. Зараз хотілося би дійсно поговорити про міста, українські міста і території, які зараз, за які зараз на превеликий жаль, відбувається торг. Це так, зараз можна назвати хочеться чітко зараз розуміти, чи готовий на сьогоднішній день Зеленський поступати з певними територіями. Якщо ні, то що далі чекає? Давайте ми зараз поступово будемо називати території, дивитися подальшу їх долю. Яка перспектива повернення до складу України або навпаки не повернення? Розпочнемо з Запорізької області якою ситуація буде тут? Кіпірувана чай за поростовиці обладнано на возвращання Україна. Ну все вот, допустим, переговорным процессом это очень тяжело, да. Но ну, все тяжело. Мы сейчас видим. Здесь они как раньше, по сути, они показывают, как раньше, эм, видимо, часть военным, часть переговорным процессом. Как-то постепенно она может возвращаться в таком плане. Первые карты говорят о том, что как, прямых действий, да, они Опять же, какие-то провокации, это, возможно, запорожская атомная станция там какие-то провокационные действия устраивает. Ну а у них сейчас вообще это в целом, вот они прям настроены мощно подставить Украину и показать всему свету Свит, да, мир, что ну, в негативном плане, чтобы переругались все, чтобы не помогали Украине. Вот это прямо у них. И здесь не только территория Украины, это территория, ну, самих себя, это ради Бога, пусть делают и побольше. Но здесь же опасность остается территорией Белоруссии и для Европы тоже вот, остается. Насколько реальная mm -hmm. перспектива, что им это удастся и действительно поверят, что это не поверят. Украина по и Россия. Не поверят по картам, нет. Но они вот почему-то как-то рассчитывают так очень хитро, подло воплотить свои планы, чтобы уйти от ответственности. Не поверят. Херсонскую область, давайте подеваемся. Возвращение Сама карта быстроты выпала. Возвращение Надеюсь, а тоже, видите? Те же карты, по сути, выпадают. Но здесь как-то может быть это быстрее, я не знаю, тут карта скорости выпала. То же самое, видите, очень тяжело. Все тяжело, переговорный процесс, но ну, ужасно тяжелый, по-хорошему они никак не хотят. А тоже, видите, здесь двойка. Будем, ну, что может все еще поменяться, да? Но по-любому оно идет, возвращение. Идет. Ну, возможно, тоже половину так, половину так. Тут еще идет возвращение. Оно, оно и раньше показывало. Харьковская область. Здесь тоже карта быстроты. Возвращается, да. Здесь без всяких. Там вот это я, почему еще такие карты на Запорожскую и Херсонскую область выпали? Они же еще видите, они вот по-любому они хотят же, как они, чтобы полностью получить, да, эти области? А mm -hmm. Они же не до конца оккупированы, так не будет. Нет, это не будет. Вот все равно они что-то вот там мулят, что-то они там хитрят, что-то они там изобретают, изобретатель Давайте сумский напрямок теж подивимось, как тут просуватимуться справи. Ну, они не могут ее Видите, здесь еще раз, Сумская область, тут был расчет на предательство. Изначально я говорю на некого короля, который как бы Пентакли, который хотел сдать эту Сумскую область полностью. Был договор такой. Военным путем нет, у них тут тоже ограниченные возможности. Но она тоже, смотрите, по-любому вот они и раньше мне показывали, мы по-любому вернем все, вопрос времени, что-то быстрее, что-то мы позже. И они все, последнее время они все время показывают, что Украина увеличится в своих размерах, она не уменьшится, она увеличится. Кто бы мне что ни говорил, так как ты показывал. Чи дивилися ви, який це може бути часовий інтервал? Це мова за найближчі 5 років, 10 років? Ну, По картам тяжело так смотрите, тому що воно зараз швидко все вони, вот, от э, вони зараз почали показувати ускорення, да ускорення процесу, ну, все, що касається вот, э, переговорних процесів. сдвиг с мертвой точки, что вот даже переговоры на Аляске, да, казалось бы, да, мы ну, все видели эти кадры и много разговоров на эту тему, как бы разговоры ни о чем, но на самом деле там есть то, что это сдвинуло с мертвой точки, то, что мы не видим. И как бы этот процесс запущен, и оно, но ну, все равно мы идем, перемирие, мир, оно все равно идет. И все может как-то быстро решиться и неожиданно. Вот так они, как раньше показывали неожиданно, так и показывают сейчас.